Короче, смотри. То, что когда у меня вот это вот гремело, ты говоришь, блядь, отнеси этим. Это, короче, в этом како стоит вот такая вот, типа муфта резиновые. Когда-то они были резиновые, стали в итоге пластиковыми. И вот они нахрен лезгочат. Вот. В итоге сделал вот такую вот пластину. Херачим их вот так вот. Подкладываем, короче. Ее с одной стороны. И все. И вот этот вот люфт пропадает. И грохот этот тоже пропадает, когда ставишь. Может, тебе это и будет полезно на будущее.